Здравствуйте! Вот и закончили еще одну квартиру. Это однокомнатная небольшая квартира 27 квадратных метров. Задача была сделать ремонт квартиру под сдачу. Ремонт здесь длился 17 дней от начала до конца. Квартиру мы получили в состоянии после застройщика, без обоев. Был просто пол, просто стены, электропроводка стандартная. Итак, что же мы здесь сделали? Мы выровняли все стены, заменили электропроводку, проштробили, сделали много подрозетников для кухонного гарнитура, для телевизора. Там же у нас спрятан кабель для телевизора телевизионный и интернет. Розетки не установлены, заказчик попросил оставить, он решил самостоятельно это сделать. Дальше положен ламинат, плинтуса, выведены водорозетки с канализацией. Сделан вот такой вот красивый натяжной потолок. Облагорожен вот этот вот проем. Здесь не было двери и не предусматривалось, просто проем и все. Это прихожая. Здесь вот у нас щиточек электрический. Щиточек больше, чем от застройщика. Туда установили дополнительные автоматы, соответственно. Поставили дверь новую. Также выровняли откосы в этих вот местах. А это ванная. Простая ванная. Как правило, такую делают в квартирах под сдачу или под продажу. Это недорогая плитка. Вот, что здесь сделано? Выровнены и подготовлены стены под укладку плитки. Здесь сделан ГКЛ короб с лючком ревизионным. Также запилена плитка под 45 градусов. Сейчас покажу. Вот так вот, ровненько. Установлен полотенцесушитель электрический. Когда вот тут розетки заказчик установит, соответственно, его можно будет подключить. Уложена плитка, соответственно, проведена электропроводка для зеркала, здесь для фена, и здесь еще розетка для стиральной машины. Разведены трубы, трубы разведены там в коробе, и там еще короб есть, а вот в этом месте и вот там вот трубы у нас заштроблены. И основные трубы горячего и холодного водоснабжения и труба канализации тоже заштроблена. Поэтому стена здесь ровная, и здесь тоже ровная. Все, можно подключить удобно стиральную машину и пользоваться. Установлена новая ванная, соответственно, с экраном, с добором в этом месте, потому что ванна немножко уже. Установлена простая раковина, ну и простой унитаз. Также положена плитка на пол и натяжной потолок. Ну вот и все. Закончили. Снова съезжаем. Снова готовы приступить к вашей работе. Если нужно сделать ремонт, посчитать стоимость ремонта, пожалуйста, звоните. Приеду, сделаю бесплатный расчет. Если все устроит, то приступим к работе. Если есть вопросы, звоните, пишите по указанному номеру телефона внизу. Telegram, Viber, WhatsApp, соответственно, все мессенджеры. Все, всего хорошего. До свидания.